Сегодня я решил покинуть городскую тоску. Босиком по песку ноги куда-то несут. Клянусь, нет вида прекрасней, чем мой любимый теплый Каспий. Я окунусь с головой, мне не нужен акваланг, когда плыву по воду. Приятно стать этой причиной частью. Я всего лишь молекула огромного счастья. И вдали от суеты и проблем, люди отдыхать здесь на одной волне. Солнце печет плечи, загар обеспечен. Кто-то сегодня опять посадит печень. Да, я песка в машину насыпал, но на лице довольная улыбка. Уезжая про себя сказал 4 слова. Завтра вернусь обязательно снова.